1857 год. 12 июня. Первое замечательное происшествие, которое я вношу в мои записки, суть следующая. Обрезывая сию первую тетрадь для помянутых записок, я сломал перочинный нож. Происшествие, по-видимому, ничтожное и не заслуживающие того внимания, которое я ему оказываю, внося его, как что-то необыкновенное, в сию пеструю книгу. Случись этот казус в столице или даже в порядочном губернском городе, то натурально он не попал бы в мою памятную книгу. Но это случилось в Киргизской степи, то есть в Новопетровском укреплении, где подобная вещица для грамотного человека, как, например, я, дорогого стоит, а главное, что не всегда ее можно достать и даже за порядочные деньги. Теперь понятно, почему в Новопетровском укреплении утрата перочинного ножа события, заслуживающие бытописания. Но Бог с ним и с укреплением, и с ножом, и с маркетантом скоро даст Бог, вырвусь я из этой безграничной тюрьмы, и тогда подобное происшествие не будет иметь места в моем журнале.